наступлением холодов человек особенно остро чувствует свою беззащитность и уязвимость. В пасмурные, ненастные дни так хочется побыть наедине с собой или в компании с близким для тебя человеком. От стужи и непогоды можно спрятаться в теплый уют домашнего очага, а распрощаться с меланхолией помогает мирное потрескивание дров в камине. О том, как правильно выбрать камин, который бы согревал не только тело, но и душу, расскажет наш эксперт. Прежде всего, при покупке камина нужно ответить себе на вопрос, ради какой цели вы это делаете. Для чего покупается, устанавливается камин. Если это делается для отопления, то в первую очередь нужно подумать о топке закрытого типа. В большинстве случаев топки закрытого типа имеют функцию самоочищающегося стекла. Также теплый воздух излучается от поверхности стекла и прогревается ребристой поверхностью чугуна, что позволяет этой топке иметь наибольший КПД по сравнению с открытым камином. Но если же вы ставите камин в основном для удовольствия интерьера, вам подойдет камин открытого типа. Конструкции такого камина претерпели наименьшие изменения за многовековую историю. Живая игра огня доставит вам массу удовольствия. Если же камин ставится в городской квартире и имеются сложности с разрешением на его установку, к примеру, тут на помощь приходят электрические камины. Все они снабжены функцией обогрева. Это не просто декорация, вы можете еще нагревать свое помещение. Сейчас многие камины сделаны таким образом, что эффект живого огня практически такой же стопроцентный, как и от огня живого, настоящего. Они не требуют никаких разрешений. Вы можете привести этот камин, поставить, включить и наслаждаться теплом и огнем. Также могут быть любые виды облицовок для этого камина, вплоть до деревянной, так как поверхность не греется так же, как при топке дровами. Весьма интересное решение представляет собой островной центральный камин, который можно поставить посреди помещения. Огонь видно со всех сторон. Если вы определились с типом камина, дровяной, открытый, электрический, осталось выбрать стиль, в котором будет исполнен камин. Вот это был стиль хай-тек, явно выраженный. Вот это классика. Классический камин в любом соответствующем интерьере никогда не выходит из моды. Большая гамма оттенков мрамора, расцветок всевозможных предоставляет большую фантазию для того, чтобы сделать красивый камин. Если у вас камин в деревянном доме, вам подойдет стиль кантри. Отдельное слово хочется сказать о подключении дымохода к камину. Какой бы камин вы ни выбрали, если это камин дровяной, то, безусловно, подключение к камину нужно доверить только специалистам. Дымоходы бывают керамические, вот на основе вот этого примера. Срок службы таких дымоходов около 40 лет, гарантия на них распространяется около 40 лет. Еще раз хочется заострить ваше внимание на том, какой бы камин вы ни выбрали, какой бы стиль ни присутствовал в вашем интерьере. Самое главное – это доверить монтаж опытным специалистам, тогда вы сможете по-настоящему насладиться красотой, эстетикой и теплом от вашего камина. При выборе камина не забудьте учесть возможности и стилистическую направленность помещения, а главное – ответьте для себя на вопрос, для каких целей вам необходим камин. Находитесь ли вы в поисках вечно горящего и согревающего своим теплом очага, или же камин вам нужен за тем, чтобы в доме появился еще один декоративный элемент, свидетельствующий о статусе своего владельца. Следите за нашими новыми выпусками, увидимся на следующей странице видеожурнала «Говорит эксперт».